В новую плату стиралку LG, вот старая, куча окислов, вся сгнила, вот здесь все дорожки сгнившие, из-за этого стиралка не работала, пришлось устанавливать новую плату. Вот новая плата сейчас отлично работает, переключает, все режимы работают, включается, выключается. И все это произошло из-за того, что стиралка стоит во влажном помещении. Желательно не ставить в ванной комнаты стиральные машинки, или у вас будет так же.